الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: сегодня я намеревался вначале рассказать вам о сподвижниках посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и после этого рассказать о Мирзе Анас Ахмад Сахибе, который скончался несколько дней назад. Однако я получил так много писем о нем, что решил упомянуть сегодня только его. Мирза Анас Ахмад Сахиб был старшим сыном Хазрата третьего халифа, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. Несколько дней назад он скончался в рабве в возрасте 81 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Он был старшим внуком Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Он был внуком по матери Хазрат Наваб Мубарака Бегам и Хазрата Наваб Мухаммад Али Хана, да будет доволен ими Аллах. Он также был моим двоюродным братом по матери. Начальное образование он получил в Кадьяне. Среднюю школу он окончил в Рабве. Затем он окончил магистратуру Пенджабского университета. После этого некоторое время он проработал в колледже. Затем он окончил магистратуру Оксфордского университета. По милости Всевышнего Аллаха, в 1955 году он посвятил себя Богу и начал свое практическое служение в 1962 году. С большим трудолюбием он служил в разных отделах общины. Он отдавал своему делу все свое трудолюбие и все свои силы. Он обладал глубокими знаниями в области хадисоведения, философии и английской литературы. Он любил черпать знания из хадисов, и из любви к хадисоведению он изучал хадисы у покойного Мольви Хуршида Ахмада Сахиба. В его доме была хорошая библиотека, и в ней были редкие книги. Он очень любил читать, и если к нему обращались студенты, он всегда давал им полную информацию. У него были все наиболее важные тома хадисов, он собирал их из разных книжных магазинов. В 1955 году, когда он посвятил себя Богу, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: «После того, как я объявил о создании движения Вакф, я получил 3 заявления. Одним из них было заявление моего внука Мирзы Анаса Ахмада, сына Мирзы Насира Ахмада. Пусть Всевышний Аллах благословит его намерение. Он написал мне: я намеревался изучать юриспруденцию и только после этого хотел посвятить свою жизнь Богу. Теперь я готов отправиться хоть куда, согласно вашему повелению». По милости Всевышнего Аллаха, он прослужил 56 лет в разных учреждениях общины. Он был назначен преподавателем колледжа Таалимуль-Ислам. В 1975 году он был назначен на должность заместителя руководителя учреждения Назир Исляху Иршад. Затем он служил в качестве дополнительного руководителя учреждения Назир Исляху Иршад. Он служил в качестве личного секретаря Хазрата третьего халифа, да будет милостив к нему Аллах.
Он также был личным секретарем Хазрата четвертого халифа, да будет милостив к нему Аллах, во время его первого тура по Европе. Он также служил администратором Исламского университета Джами Ахмадия. В течение нескольких лет он служил в качестве руководителя учреждения по образованию. Он также служил заместителем руководителя канцелярии. В марте 1999 года он был назначен на должность вакилю тасниф в фонде Тахрик Джадид. И в том же году он занял пост вакилю Ишад. В 1997 году он должен был выйти на пенсию, однако он продолжил служить до конца своей жизни. Ему посчастливилось служить в таких организациях общины, как Худамуль Ахмадия и Ансарулла. Он перевел на английский язык книгу Барахини Ахмадия и Махмуд Ки Амин, которые уже опубликованы. В последнее время он редактировал такие книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему, как Сурьма Чашма Ария, Изаля Аухам и Дурре Самин. Когда власти в Пакистане национализировали наши школы, община стала открывать новые школы под эгидой фонда Насир. Он был председателем этого фонда. Он был членом Маджлиси Ифта и Нур Фаундейшн. Нур Фаундейшн был создан для того, чтобы община перевела все книги хадисов на урду вместе с научными комментариями. Он взялся за перевод сборника хадисов Ахмада бин Ханбала. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном случае, который произошел после переселения Ахмади из Кадьяна. Этот случай описывает историческое пожертвование, совершенное Обетованным Реформатором, да будет доволен им Аллах. И в нем также упоминается имя Мирзы Анаса Ахмада Сахиба, и поэтому я представлю его вашему вниманию. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: когда мы переселились сюда из Кадьяна, мы были очень слабы в финансовом отношении. Я сказал своим домочадцам о том, что они будут получать столько же еды, сколько и другие люди. Это было время, когда из-за тяжелого положения каждый человек получал только одну лепешку. В своем доме я также сказал, что каждый член моей семьи будет получать одну лепешку. Однажды ко мне плача пришел мой внук Анас Ахмад и сказал, что ему не хватало одной лепешки. Я сказал ему, что могу дать ему только одну лепешку, и если ему не хватит, то я могу дать ему свою половину лепешки. Таким образом, я могу съесть половину, а ему достанется 1,5 лепешки. И когда это положение минует, и члены общины смогут получать больше хлеба, то вы тоже получите больше хлеба. И я попросил отдать ему свою половину лепешки. Затем, по милости Всевышнего Аллаха, это положение миновало, и земля Синда дала хороший урожай. Всевышний Аллах раскрыл нам разные пути обретения прибыли, и эти трудности были удалены. Его зять, Мирза Вахид Ахмад Сахиб, пишет: «Однажды я хотел совершить поездку в Бухару и Самарканд, и в этой связи Мирза Анас Ахмад Сахиб сказал мне: если вы поедете туда, обязательно посетите могилу Хазрата имама Бухари и вознесите мольбу от моего имени и передайте ему от меня ассаламу алейкум». Он сказал эти слова из любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он также сказал: этот человек сотни лет назад собирал наставления и события, связанные с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и передавал их нам. Поэтому мы обязаны молиться за него и передавать ему ассаламу алейкум.
Доктор Нури Сахиб пишет: «Сколько я видел его, он всегда служил с огромным трудолюбием, прилагая для этого все свои силы. Несмотря на свою слабость и болезнь, он всегда переводил книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему на своем ноутбуке. Он часами печатал на компьютере, его помощники помогали ему с подборкой аятов Священного Корана и ссылок из книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он часто говорил, что его единственным желанием было выполнять с помощью Аллаха ту работу, которую поручал ему халиф времени. Он обладал прекрасной памятью. Он очень любил хадисы и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он всегда прекрасно излагал события, связанные с Хазратом Обетованным Мессией мир ему и его халифами. Он очень интересно рассказывал об этих событиях. В такие моменты его глаза наполнялись слезами, и его голос дрожал. Он проявлял терпение при любых обстоятельствах. По причине своей болезни он не мог поднять даже чашку чая и даже не мог повернуться на бок. Тем не менее, он все равно продолжал свое служение. Он никогда не жаловался, напротив, он был всегда доволен Всевышним Аллахом. Он всегда встречал людей с улыбкой на лице. Это было одним из его лучших качеств. Однажды я встретился с ним у входа кардиологического института Тахир. По его лицу было видно, насколько ему было больно, но при встрече он, улыбнувшись, сказал: «Моя смерть близка, и скоро я встречусь со своим владыкой». Далее Нури Сахиб пишет о его чувстве благодарности. Он пишет: «Дважды он с большой благодарностью говорил мне: «Я не могу отблагодарить вас за то, как вы искренне ухаживали за мной». С этими словами он подарил мне дневник Хазрата Третьего Халифа, в котором Хузур писал свои сны. Он также подарил мне пальто Хазрата Третьего Халифа, да будет милостив к нему Аллах. Он с добротой относился ко всему медицинскому персоналу. Я посещал его комнату, в которой находилась обширная библиотека, и со всех сторон до потолка стояли книги. Это были книги по всем научным направлениям. Он перечитал все эти книги. Дочь покойного Мир Дауда Ахмада Сахиба, Нудрат Сахиба, пишет: «После смерти Мирзы Анаса Сахиба я вспомнила о Хазрате Третьем Халифе, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. Я пораньше прибыла в зал бракосочетания, чтобы проверить подготовку к свадьбе моей дочери. Там я увидела брата Мирзы Анаса, который сидел и плакал. Я удивилась тому, почему он так рано пришел туда. Он сказал мне: «Сегодня я много вспоминаю твоего отца, Мир Дауда Сахиба. Я пришел сюда и молюсь за тебя». Его племянник Амир Ахмад Сахиб пишет: «Он всегда был рядом с нами, как в горе, так и в радости, подобно любящему отцу. В каждом доме случаются разногласия, но он всегда прощал нас, как будто ничего и не было. Он всегда просил прощения на следующий день, если чувствовал, что его наставление кого-то обидело». Мунируддин Шам Сахиб, заместитель вакилю Тасниф, пишет: «Мне посчастливилось много общаться с ним. Он был сострадательным и милосердным человеком. Несмотря на то, что он был старше меня, он никогда не гордился своим знанием и опытом. Всякий раз, когда я обращался к нему за помощью по вопросам публикаций, я всегда находил в его лице помощника и хорошего советника. И какое бы дело я ни поручал ему, он всегда выполнял его с большой любовью и усердием. Он всегда просил больше работы. Он говорил,
что работа дарует ему покой от его болезни. Он был преданным и искренним по отношению к институту халифата. Когда я обращался к нему, он часто передавал хузуру «Ассаламу алейкум». Относительно своей работы он всегда беспокоился о том, чтобы хузур не был недоволен им. Несмотря на свою болезнь, он всегда с радостью старался выполнять порученные ему дела. Он удостоился большой возможности перевести некоторые книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему на английский язык. Ему посчастливилось сделать очень качественный перевод некоторых частей книги Барахини Ахмадия. Наша команда всегда учитывала его мнение при переводе. Всякий раз, когда я обращался к нему от имени хузура, он всегда давал весомые и ценные советы. Одним словом, он был большим ученым и обладал глубокими знаниями. И теперь община лишилась такого ученого. Пусть Всевышний Аллах одарит нас такими учеными. Мунируддин Шамс Сахиб рассказал об одной черте Мирзы Анаса Ахмада Сахиба, о которой также пишут многие другие. Он сказал, он относился к миссионерам с большим уважением. Он всегда наставлял их своими знаниями. Хафиз Музафар Ахмад Сахиб, заместитель Назир Исляху Иршад Муками, пишет: Мирза Анас Ахмад Сахиб обладал многими хорошими качествами. Его главными отличительными чертами были богобоязненность, любовь к Богу, любовь к священному Корану и любовь к его посланнику, мир ему и благословение Аллаха, смиренность, покорность, милосердие, доброжелательность, выполнение своих обязанностей перед Аллахом и людьми, сочувствие к бедным людям. Он не отпускал нуждающихся людей с пустыми руками, даже если ему приходилось влезать в долги. Он был ученым человеком. Он обладал особенной страстью к обретению знаний. Ради этого ему приходилось проявлять усердие и стремление. Он лично рассказывал мне о том, что он прочитал все книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему во время каникулов после сдачи экзаменов в 10 классе. Хузур говорит, об этом он писал и мне в одном из своих писем. Он впервые прочитал все книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему в возрасте 15 или 16 лет. Далее Хафиз Сахиб пишет, он был человеком, поистине влюбленным в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И по этой причине он с любовью и страстью изучал хадисы. Благодаря своей личной любви и страсти он самостоятельно изучил арабский язык. Кроме самих хадисов, он изучал их толкование на арабском языке. После 10 класса он брал уроки хадисов Сахих Бухари у Хакима Хуршида Сахиба. Когда он читал лекции в колледже, я много раз видел его машину возле дома Хакима Хуршида Сахиба, где он учился хадисам и затем шел на свою работу. Впоследствии он уже самостоятельно изучал хадисы из сборника Сахах Ситах. До конца своей жизни он считал себя ищущим знания. В своей библиотеке он собрал уникальные и драгоценные издания хадисов. По этой причине его библиотека уникальна и бесподобна. Он до такой степени любил хадисы, что собрал в своей библиотеке книги об Ильму Риджал и Усули Хадис. Он обладал глубокими знаниями в этой области и часто проводил обсуждения на эту тему. Хазрат, пятый халиф Обетованного Мессии, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, говорит, что он создал фонд Нур, и этому фонду был поручен перевод хадисов
и их толкование на язык урду. Далее господин Хафиз Музафар Ахмад пишет: одним из членов этой комиссии был и господин Мирза Анас Ахмад. Несмотря на свою занятость, он взял на себя самый трудный и объемный перевод сборника хадисов Муснад Ахмад бин Ханбал. Он продолжал свою работу над переводом этого сборника хадисов, несмотря на свою болезнь и загруженность. Он перевел одну часть этого сборника, которая включала в себя сотни хадисов. Это его служение останется навсегда. Его любовь к хадисам можно было видеть на его уроках во время месяца Рамазан. Он проводил эти уроки с огромным усердием. Обычно он выбирал темы, посвященные жизнеописанию посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В своих лекциях он использовал уникальные и редкие материалы из жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И во время этих лекций его голос проникался особым смирением. Хузур говорит: я тоже с большой любовью слушал его лекции в месяц Рамазан. Он читал свои лекции наиболее прекрасным образом. Его лекции содержали в себе такую страсть, любовь и красоту, что слушающий человек моментально переносился в эпоху первых мусульман. Он также имел возможность в течение нескольких лет выступать с докладами на ежегодных съездах общины в Рабве. Шамис Первес Сахиб, заместитель руководителя учреждения Вакф-э-Нау, пишет: его самозабвенная любовь к институту халифата оставила большой след в моем сердце. Во время выборов Хазрата IV халифа я занимал должность руководителя молодежной организации общины в округе Джанг. В тот момент я дежурил возле мечети Мубарак. Как только было объявлено о том, что Хазрат Мирза Тахир Ахмад был избран халифом, Мирза Анас Ахмад Сахиб, несмотря на палящую июньскую жару, совершил саджду, простирание ниц, прямо на горящих кирпичах. Доктор Ифтихар Сахиб из Лондона пишет: он был поистине посвятившим себя Богу. Он до конца своей жизни приходил в офис и занимался переводом и изданием книг. Он делал перевод с большим вниманием. Иногда, чтобы найти подходящее слово, он затрачивал на это много дней. Он обладал очень высоким уровнем повиновения. Халид Сахиб, руководитель русского отдела общины из Лондона, пишет: вспоминая Мирзу Анас Ахмад Сахиба, я вижу в его личности истинное воплощение хадиса посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который гласит: «Ищите знания от колыбели до могилы». Он обладал неограниченной страстью в поиске знаний. Он не упускал ни единой возможности изучать новые знания. Его самой любимой темой были хадисы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он любил хадисы и обладал большими знаниями в области лингвистики. Его еще одной отличительной чертой было его гостеприимство. В 2005 году Рустам Хаматвалеев Сахиб, президент Ахмадийской мусульманской общины России и миссионер в городе Москва, приезжал в Рабву для завершения перевода священного Корана на русский язык. Я тоже получил возможность работать вместе с ним и завершить перевод. Рустам Сахиб остановился в гостевом доме фонда Тахрик-и Джадид. Однажды в гостевом доме закончились некоторые продукты, необходимые Рустаму Сахибу, и каким-то образом об этом узнал Мирза Анас Ахмад Сахиб. Он тут же вызвал меня к себе и сказал: «Рустам Сахиб является нашим почетным гостем. Проявлять заботу о нем является нашей главной обязанностью». Затем
Он вынул деньги из своего кармана и передал их мне. Он велел обеспечить его всем необходимым и сказал, чтобы я обращался к нему, если в этом будет необходимость. Я сказал ему, что он обеспечен всем необходимым, но он все равно часто спрашивал меня об этом. Миссионер Мухаммад Салик Сахиб из Мьянмы пишет: «Я был впечатлен одним случаем, произошедшим с одним студентом из Шри-Ланки. Сейчас он служит в качестве миссионера в Шри-Ланке. Мунир Ахмад Сахиб приехал из Шри-Ланки учиться в Джами Ахмадия. Однажды, во время учебы, он сильно заболел. Мирза Анас Ахмад Сахиб днем и ночью приходил в общежитие и с беспокойством спрашивал его о его здоровье, будто он был его самым близким человеком. В те дни Мирза Анас Ахмад Сахиб служил в качестве администратора Джами Ахмадия». Шамшад Сахиб, миссионер из США, пишет: «Во время собраний с миссионерами он старался вкладывать в них страсть к проповедованию. Он любил читать и обращал на это внимание миссионеров. В его кабинете всегда было много книг. Он часто читал Сахих Бухари и проводил научные беседы с миссионерами». Шахид Махмуд Сахиб, миссионер из Ганны, пишет: «Я имел возможность в течение 12 лет служить вместе с Мирзой Анас Ахмад Сахибом. Я служил в качестве редактора ежемесячного журнала Тахрика Джадид на английском языке в офисе Вакалити Ишат. Я многому научился у Мирзы Анас Ахмад Сахиба. Он был преисполнен любовью и повиновением к Хазрату Обетованному Мессии мир ему и к институту халифата. Произнося имя Хазрата Обетованного Мессии мир ему, он не мог сдерживать своих слез. Он сажал меня возле себя во время переводов таких книг, как Барахини Ахмадия, Сурьма Чашма Ария и Махмуд Ки Амин. Он неоднократно приглашал меня к себе домой во время переводов. Он не придавал значения выходным дням или перерывам в рабочее время. Он работал допоздна. Помимо этого, он проявлял ко мне большое гостеприимство и сочувствие. Я всегда возглавлял молитву Зухур в офисе, поскольку все служащие совершали эту молитву в офисе. Он с большим смирением совершал молитвы сунна. Он очень доброжелательно относился ко всем служащим в офисе. Однажды я пришел в офис, когда был болен, и он отправил меня обратно домой и дал мне неделю отпуска. При этом он сам регулярно приходил в офис, несмотря на свою болезнь. Он также работал дома. Аяс Махмуд Хан Сахиб, миссионер, ныне служащий в офисе Вакалити Тасниф, пишет: «Я многому научился у Мирзы Анас Ахмада Сахиба по работе. Он любил переводить книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он всегда помогал нам и делился своим опытом, когда мы сталкивались с трудностями. Он дал нам один очень важный совет, что буквальный перевод недостаточен при осуществлении перевода, и что необходимо уделять внимание на то, чтобы выбранное вами слово ни в коем случае не уменьшало статус Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и выбирать то слово, которое передает истинный смысл слов Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он много раз говорил, что по причине его болезни его работа замедлилась. Он говорил, что быстро устает и не может работать столько, сколько ему хотелось бы. Но несмотря на это, он работал по 6-7 часов в день. Хузур говорит: «Я сам видел, как он часто работал по 12, 13 и даже 15 часов в день». Далее Аяс Махмуд Хан Сахиб пишет: «Когда мы ездили в Рабву, мы тоже учились у Мирзы Анас Ахмад Сахиба. Он всегда говорил нам, что мы еще молоды
и что нам следует также читать и другую литературу, помимо религиозной литературы. Он говорил нам, что мы должны изучать философию и другую литературу для того, чтобы обрести знание и красноречие. Он всегда говорил мне, чтобы я читал такую литературу, поскольку я занимаюсь переводом. Однажды я спросил его, как перевести одно слово на английский язык. Он немного подумал и назвал мне 2-3 варианта перевода. Но когда я упомянул ему об еще одном варианте перевода этого слова, предложенного Хазратом Чодри Зафрулlah Хан Сахибом, да будет доволен им Аллах, он очень обрадовался и сказал, что это был абсолютно верный перевод. Он с большим уважением сказал, что Чодри Зафрулlah Хан Сахиб прекрасно владел языком и что я тоже должен был использовать это слово. Он всегда считал себя никчемным перед халифом времени. Если я сообщал ему о каком-то мнении халифа времени, и оно отличалось от его собственного мнения, то он тут же говорил, что его мнение не имело значения и что только мнение халифа времени являлось правильным. Он часто говорил мне, что все наши знания перед халифами ничего не стоят. Он говорил поступать так, как говорит халиф времени. Шейх Насир Сахиб, сотрудник русского отдела общины, пишет: «Я работал с Мирза Анас Ахмад Сахибом 16 лет. Я многому научился у него. Я всегда считал его своим милосердным другом. Я никогда не чувствовал над собой его превосходства. Иногда, если я чувствовал отсутствие своих родителей, он всегда говорил мне, чтобы я считал его своим родителем. Он был милосерден по отношению ко всем сотрудникам. Если он иногда и ругал меня, то на следующий день он обязательно спрашивал меня, простил ли я его или нет. Я всегда отвечал, что никогда даже не чувствовал его ругани. Иногда, когда он был недоволен, он молчал, и мы понимали, что он недоволен. Но через некоторое время он звонил нам по какому-то другому вопросу, и так мы узнавали, что он снова доволен нами. Когда халиф времени поручал ему какую-нибудь обязанность, он собирал своих сотрудников и советовался с ними о том, как выполнить эту обязанность. Он всегда брал на себя самую сложную обязанность. Несмотря на свою болезнь, он продолжал работать у себя дома. Когда ему было тяжело прийти в офис, он звал своих сотрудников к себе домой. Он никогда не думал об отдыхе или о выходных днях. Он работал даже лежа на своей кровати. Он много раз вместе со мной приезжал в офис на велосипеде. Захид Махмуд Маджид Сахиб, сотрудник офиса Ишат, пишет: «Я служил в этом офисе вместе с Мирза Анас Ахмадом Сахибом. Он был очень предан институту халифата. Он писал письма Хазуру с большим чувством. Если ему поручали какие-то обязанности, то он всегда беспокоился об их правильном выполнении. И если он болел при выполнении какой-то работы, то он сильно переживал об этом. Когда у меня были камни в почках, и мне сделали операцию в больнице Фазли Умар, мой отец сообщил мне о том, что во время моей операции Мирза Анас Ахмад Сахиб находился возле меня в операционной и молился за меня». Мухаммад Дин Бхати Сахиб, сотрудник офиса Ишат, пишет: «Я служил вместе с Мирза Анас Ахмад Сахибом, начиная с 1995 года и до его смерти. Он всегда с уважением и добротой относился к сотрудникам своего офиса. Когда он вызывал к себе кого-то из сотрудников, он сначала просил его сесть и только после этого начинал говорить. Даже если он и ругал кого-то, то затем сразу просил прощения. Однажды Мирза Анас Ахмад Сахиб поручил мне одно дело, но я сказал ему, что не стану его выполнять. Конечно, это было неуважением по отношению к нему, однако он простил меня и сказал лишь то, что так не следует отвечать. У меня болели колени, и по этой причине
я не мог вовремя приходить в офис. Из-за того, что я опаздывал, сотрудники офиса ставили отметку в журнале. И если у человека было несколько отметок, то их засчитывали как один пропуск. Узнав об этом, Мирза Анас Ахмад Сахиб сам встретился с Вакили Аля и попросил его не засчитывать мои пропуски, поскольку я болел. Он всегда помогал бедным людям и студентам. Он покупал им форму и книги и также помогал безработным и вдовам. Он писал рекомендательные письма для тех, кто искал работу. Ихсан Улла Даниш Сахиб, миссионер из Ганы, пишет: «Я служил под его руководством в офисе в Вакалете Ишат на протяжении 9 лет. Он был очень предан институту халифата. Он всегда учил других любить институт халифата. Однажды он вызвал меня в свой офис и сказал: «Сейчас я собираюсь отправить письмо Хузуру». Как только он написал слова халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, он задумался над этими словами и затем стал с большим чувством рассказывать мне об институте халифата. Он был очень добр к своим сотрудникам и всегда просил их сесть, когда разговаривал с ними. Несмотря на свою болезнь и слабость, он всегда проявлял доброту. Иногда, если он чувствовал, что повысил свой голос на кого-то, то через пару дней проявлял к этому человеку такую доброту, от которой становилось неловко. Ему не нравилось, когда кто-то из его сотрудников вел себя строго. Мухаммад Талха Сахиб, преподаватель по хадису в джаме Ахмадия, пишет: «После окончания учебы я и Саид Фахад Сахиб проходили специальный курс по хадису у Мирзы Анас Ахмад Сахиба. Несмотря на свою занятость и болезнь, он никогда не пропускал занятия по хадису. Однажды он заболел и пригласил нас к себе домой. Асиф Увайс Сахиб, миссионер и сотрудник офиса в Вакалете Ишат, пишет: «Несколько месяцев назад меня назначили в этот офис. Эти несколько месяцев были для меня незабываемыми. Он всегда заботился обо мне, хотя наша разница в возрасте составляла почти 55 лет. Но я чувствовал эту разницу только формально. У нас были с ним теплые взаимоотношения. Иногда он шутил, чтобы поднять настроение в офисе. Я работал вместе с ним над переводом сборника хадисов Муснат Ахмад бин Ханбал. Несмотря на свой возраст и здоровье, он всегда продолжал работать. Он никогда не отчаивался и никогда не беспокоился о том, что не сможет завершить свою работу. Мухаммад Кашиф Сахиб, студент джами Ахмадия, пишет: «Я много раз встречался с Мирзой Анас Ахмад Сахибом при работе над своей диссертацией на тему «Личные секретари халифов». Он уделял мне очень много времени и, несмотря на свою болезнь, делился со мной ценной информацией. Однажды он с большим чувством сказал, что убежден из личного опыта в том, что труд и старания человека не имеют никакого значения и что успех можно обрести только по милости Всевышнего Аллаха и благодаря институту халифата». Асиф Ахмад Зафар Сахиб из Рабвы пишет: «Перед его смертью, когда Мирза Анас Ахмад Сахиб лежал в клинике кардиологического института Тахир, я пришел навестить его. Он сильно болел, и на его лице была кислородная маска. Когда я обратился к нему, он снял маску, чтобы ответить мне. Я сказал ему, что, иншаллах, если Аллаху будет угодно, Всевышний Аллах окажет вам свою милость и дарует вам здоровье. Он ответил, что если Всевышний Аллах зовет кого-то к себе, то и это тоже является его благословением. Меня поразило, как он уповает на Всевышнего Аллаха
и не боится своей смерти. Все, что написали люди о его любви к халифату, является правдой. Он продемонстрировал это своим примером и поступками. Когда Хазрат IV халиф, да будет милостив к нему Аллах, назначил меня на должность Амир Маками и Назир Ааля, то он, по причине своей преданности институту халифата, всегда во всем повиновался мне, хотя я был младше его на целых 12-13 лет. После того, как я стал халифом, он проявил прекрасный пример преданности и повиновения институту халифата. Да будет милостив к нему Аллах и проявит к нему свою снисходительность. Пусть Всевышний Аллах одарит его своей милостью, которую он желал. Пусть Всевышний Аллах удостоит его местом среди своих возлюбленных. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его потомки всегда верно служили институту халифата. После смерти Сахибзады Мирзы Гулама Ахмада Сахиба он увидел сон, о котором я рассказал в своей проповеди. Он писал: «Позавчера ночью, когда умер Сахибзада Мирза Гулам Ахмад Сахиб, в эту же ночь я видел во сне, что Сахибзада Мирза Гулам Ахмад Сахиб и его брат Сахибзада Мирза Хуршид Ахмад Сахиб отправились к Аллаху и встретили там посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрата обетованного Мессию, мир ему. В этот момент я проникся желанием, чтобы Всевышний Аллах одарил меня возможностью встретиться с ними. Я попросил Всевышнего Аллаха, чтобы он призвал меня к себе поближе. Всевышний Аллах сказал мне: «Ступай вперед». Таким образом, Всевышний Аллах сообщил ему о своей милости и снисходительности к нему. Да возвысит его Всевышний Аллах высокими степенями в раю и дарует его потомкам добродетельность и богобоязненность. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.